Николай Константинович Рерих. Картины диптиха Агни-йога, написанных в 1928 году. Мы остановимся лишь на одной из них. На вершине скалы, круто вздымающейся вверх, одиноко стоит женщина. На ладони ее протянутой вперед руки горит огонь, нежгучий пламень духовного огня. Того огня, чем жив дух человеческий, того огня, который дает жизнь и продвижение. Она принесла его в предутренний час, когда небо еще темно, но на горизонте уже занимается заря. Заря новой эпохи, нового обновленного мира. Во все времена человек устремлялся к высшему, к Богу. Это свидетельствует о том, что и сам человек является носителем высшего начала, ибо, стремясь к Богу, он стремится к своему первоисточнику, давшему ему жизнь. Это стремление воссоединиться с Богом в отдаленные века было обозначено словом «йога», что означает с древнейшего языка санскрита «единение». В каждом высоком духовном учении есть свой путь достижения единения, своя йога. Но все они являются ветвями одного древа, ибо всех их объединяет не только цель, но и способы достижения ее, совершенствование своих духовных качеств для раскрытия своего божественного потенциала и приближения к божественному началу. Собирателем сокровищ называется тот, кто устремлен к накоплению духовных качеств. Но не сверхъестественными восхищениями он восходит, а трудом и опытом. Он знает, что каждая мысль и чувство создают ткань его духовного тела. Вот почему он всегда наблюдает за собой, действует продуманно и стремится к качеству во всем. Он познал цель рождения человека на земле. Как же осторожен должен он быть, чтобы не только растить духовные качества, как драгоценные цветы, но и охранить их от ненужного расточения, от попрания их невежеством. Агни-йога – это новый аспект единой вечной истины, объединяющий в себе основы всех религий и сущность философии всех выдающихся умов человечества. Агни-йога расширяет сознание человека, устремляя его к новым областям непознанного и формируя новое миропонимание. Она открывает пути для новой науки, которая уже подошла к пониманию многоплановости мира, к пониманию мысли как важнейшего фактора жизни и судьбы человечества. Она открывает пути для нового искусства, нового творчества во всех областях жизни, которые будут зиждиться на принципах красоты, гармонии, знания, устремления к будущему и духовному свету. Человек уже начинает делать первые шаги к познанию этой новой ступени эволюции. Но подойти к ней можно лишь очищая свое мышление от предрассудков, от вековых наростов ложного видения мира, освобождаясь от узости малого мирка обывателя и подходя к преображению всего своего характера. Новые тончайшие энергии, названные огнем пространства, неся с собой воскрешение, несут с собой и опасности, ибо неочищенное сознание человека, заполненное злобой, корыстью, страхом, беспокойством и прочими разрушительными энергиями, не может сочетаться с чистым огнем. Лишь сердце, в своих глубинах несущее благо, будет наполняться светлым творящим огнем. Оно научится управлять собой, своими телесными, умственными, эмоциональными состояниями, чтобы дать рост энергиям высших мыслей и чувств. Так,
Картина Николая Рериха возвещает о переустройстве мира, готовящегося к началу новой эпохи, когда народы, просыпаясь к свету, преобразят себя и все вокруг, принимая высшие огненные энергии пространства.